всем привет, ребята. Я переснимаю видео, потому что мой телефон баганул. Выключился, сейчас будем переснимать снова. Хорошо, что я сундуки еще не начал открывать. Пойдемте в бой. Я апнул 5550 кубков. Тихо. Мы не любим толстушек. Я думаю, там сверху есть банки. Если нету... Ой, я ж сказал. Какой я везунчик, давай. Три сразу. Моя. Го? Не го. Вообще не го. Ой. Так, передвигаемся потихонечку. Ой, тихо. Там Булич. Лучше на него не идти пока что. Если он сам не пойдет за нас. Так. Как вы слышали, мой телефон, мои наушники вылезли из телефона, и произошла какая-то дичь. Все, мне конец. Он не хочет отставать. А я вот так сделаю. Ну вот, забирай банки. Что, не будешь? Ну ладно. Зря только сдох, походу, я. Еще одну карточку, если выиграем, пойдем открывать сундуки. Пожалуйста, телефон не багни. Так. Тут бо. Это плохо. Бо, это плохо. Чё ты на меня пошел? Там же есть это. Вон сундук, да. На сундук отвлекайся, не надо на меня идти, лай. Дед. Саня, провод. Эй, Саня. Кричу в ответ. А вот так вот, лай. А тут же только что был кто-то. Странно. И сейчас какой-нибудь Бул выбежит. И Туми пиздец. Ага, я же сказал. Только это не Бул, а Брок. Значит, Брок остался, я и еще кто-то. Ага. Это был Брок. Так. Он, наверное, сейчас пойдет на эту толстую. Там кого-то встретит. Если не увидит сейчас меня, что я здесь? Рика. Сейчас меня, если пальнет, это будет жестко. О, нет. Ну, пожалуйста. Он не заподозрил. Да ладно. Ладно. Пофиг. Уже на все. Тихо. Вот так сбоку. Аккуратно. Идем. По краюшку. Ну чё вы там? Во, нихера. Пошел. Блин, я думал уже выиграю. Окей. Пошлите открывать сундуки, что ли? Окей. Для начала посмотрим шансы.
Так, отклонить. Я видео записываю, не надо меня тревожить. Сейчас хочу Карла купить. Всадника на кабане. Так, шансы большие, 0,5%, даже больше. Ну что ж, поехали. Конечно, сундуков я коплю немного. Не отрицаю. Но этого мне достаточно. Кому тоже лайк. Никто не падает. Ну что это такое? Давай хотя бы из больших. Ну давай, ну давай. Ну пожалуйста, из последнего. Давай. 62. 12. 16. Не, никто. 3 гема. И все. Пипец, это было неудачное открытие. Всего лишь прокачка. Тика на 4, Сэнди на 4 сил, Биби на 3. На Дэрил вообще. Дэрил у меня на 0. Пипец. Ну хотя бы гемов побольше бы дали. Может подонатить. Интересно, у кого-нибудь есть карточка? Ага. У меня же Google отсоединился. Блин, понятно. В смысле поддерживаю? What the fuck? Блин, если бы я Амуруму поддерживал, мне бы кто-нибудь должен был выпасть. Я бы кого-нибудь должен был выбить. Ну, блин. Пимпец. Окей, копим сундуки на следующее открытие. Окей. Ладно, все. Надеюсь, вам понравился этот ролик. Подписывайтесь, ставьте лайки. С вами был Леончик Карапакс. Всем удачи и всем пока.